Всем привет! В этом видеоролике я вас научу, как можно сделать сварочный аппарат из даже слабого блока питания от компьютера. Итак, поехали! Nigga wanna see me fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body. I'm an icon. Итак, начнем с теории. Готовые сварочные аппараты собой представляют очень мощный блок питания, который выдает очень большой ток в районе 200 ампер и напряжение 36 вольт, для того, чтобы появлялась очень хорошая дуга при сварке. Это все, что мы можем знать о сварочных аппаратах. Я буду делать сварочный аппарат, например, вот такой вот блок питания от компьютера. Он выдает ток 22 ампера, это почти в 10 раз меньше, чем самый слабый сварочный аппарат. Но и здесь ничего не поделать, это блок питания от компьютера. Подключаем сюда карандаш, графит, так как графит имеет сопротивление, и он не даст нашему блоку питания уйти в защиту. Ведь все 22 ампера при сварке мы не сможем получить, если блок питания будет уходить резко в защиту. Сейчас мы с вами попробуем проплавить небольшую скрутку проводов и посмотрим, как с этим справится наш блок питания. Очень красиво разлетаются шарики из стали. Это из-за того, что мы используем графит. А если вы знаете, бенгальский огонь делают именно из графита. И когда графит очень сильно раскаляется, он начинает создавать вот такую вот дугу. Попробуем найти в этом хотя бы небольшой толк и попробуем пропаять, то есть просварить небольшую скрутку проводов. Эта скрутка очень тонкая, потому что из тонкожильного провода, и наш сварочный аппарат с этим должен справиться. Попробуем просварить скрутку пожирнее, посмотрим, что будет. Начал появляться какой-то налет, это, наверное, из-за того, что медь начала окисляться. Если вы всерьез задумались о переделке блока питания от компьютера в сварочный аппарат, то вам нужно сделать следующее действие. Берете все вот эту вот скрутку, все красные провода скручиваете в один провод и все черные в один провод. Это если в случае вам нужно как можно больше тока. И если вам нужно как можно больше дуги, то берете желтый провод вместо красного. Если вам понравился этот видеоролик, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Всем пока! Dreaming.